Около миллиарда человек в мире страдает от храпа, и это не считая членов их семей. Новое изобретение гаджет, устройство для здорового сна, позволяет расслабить мышцы гортани. Как только пользователь начинает напрягать эти мышцы, гаджет микротоком стимулирует мышцы так, чтобы процесс прервался. Данная компания запустила на рынок очки для сна, которые тоже позволяют бороться с храпом. Когда человек начинает издавать громкие звуки, маска подает легкую вибрацию в области лба, которая воздействует на определенную часть мышц, что в результате храп исчезает. Где найти эти устройства, найдете в шапке профиля. Подписывайтесь на мой канал, тут об устройствах для здоровья.